И в целом у меня сильно разбились все ожидания про отдых, понимаете, когда мы приехали на море и поселились не в отеле. Мы всегда селились не в отеле, а вот там где-то у кого-то дома. Знаете, эти частные дома, где комнаты сдают? Да, вот это типа у Лёвы. Где в комнате Лёвой пахнет. Вот это. Я понимаю, многим, наверное, это не близко. Похлопайте, кто останавливался в отелях. Есть такие? Буржуазия, я понимаю. Но вы нас тоже видели. Вы нас тоже видели. С другой стороны забора. Вот это ебало, которое... У них там бассейн, блядь.